С одна котельня на 12 мегаватт. Такі невтішні підсумки ночі шахедів для харківських теплових мереж. Зранку на об'єкті делегація з міністром закордонних справ України і представниками королівства Норвегії. Міський голова Ігор терехов, який був тут ще вчора посеред ночі, розповідає гостям. Подробиці на котельні момент удару перебував оператор Сергій Ковальський. Але ну, це все. все...

Сам герой робоче місце не покинув навіть після вибуху і допрацював зміну до ранку. Минулої ночі чоловік, який три роки тому втратив житло на Гоптівці і перші дні війни працював під обстрілами на котельні селища Жаковського, не розгубився і діяв за інструкцією. Шкода тільки що втратив власний автомобіль. каже, пробіг невеликий в нього був. Це людина парадогерой. Справді вам дякую. дякую. Всю Україну. Чого хвастаємося? За ту роботу, яку ви робите для України. Ось вам, а не Україна. Вони думали, що зламають нас. Українці не зломлені. Їх не можна зламати. І, от я хочу сказати, звернути увагу всіх, які у нас харків'яни, які дружні, в, в самому чаті домовому було створено такий, такий призив, що допомогти цьому чоловіку, який обслуговував цю катирню. До речі, він вимушений переселенець, Працює у нас на харківських теплових мережах, і вже зібрали люди, які самі постраждали практично 200 тисяч гривень. Рассказывала страшные вещи на самом деле. Жить ему есть где, все хорошо у него с жильем очень любит свою пасеку. Пасика у него была в Гоптовке, и он говорит, очень скучаю за пчелами своими. Короче, я везде поплакала. Потому ну, это, ну это, это, это очень тяжело. Я, как никто другой, его понимаю, а, как это лишиться жилья. У меня папа одного возраста с ним, а, и мы тоже лишились жилья, которое была получено, осталось в Мелитополе, которое просто, не буду лишнее говорить, а осталось там. И в таком возрасте, как у них остаться без дома, это очень и очень тяжело морально, не говоря уже финансово. Здравствуйте! Здравствуйте. А вы, а... Хотели комплексом нашим вас поблагодарить И сказать вам огромное спасибо за то, что благодаря вам нас У нас вообще у всех земли Спасибо, что не растерялись, перекрыли газ И повреждения были намного меньше, чем могло, могло, быть. могло бы быть Спасибо вам большое, что это героический поступок И мы очень благодарны Вы наш енгол охороны Безумно вам благодарны Вырезана... Мы знаем, что у вас машина повредилась материально немного, чтобы помочь с машиной. Но сбор пошел плюс-минус хорошо, поэтому сегодня хотели передать финансовые вам, которые это но там в связи да, с, банковскими, с, банковскими ограничениями снять на сегодня сумму не получилось. Если хотите, можем на карту вам сейчас перекинуть, но у вас и карта там заблокируется, снять проблемы Лучше мы вам снимем и в среду-четверг встретимся, передадим деньги там по 100 тысяч, можно только снимать. что выбирайте автомобиль, себе мы вам поможем. На данный момент там 250. А Нічого не змінити, ви нас спасли жизнь. Ребята, вам передадуть Ребята, видно, кошти і не знаю, чи є вас, які знайомі, хто там розбирається в під, підборі автомобіля, можете записати мій номер телефону. У мене є дуже гарний знайомий, от і ми, ми вам допоможемо підібрати, найти там на авторі, чи де поїхати подивитися з вами. Ну, це теж якісь певні труднощі для вас можуть бути. Ми, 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 ми вам до допоможемо по, поїдемо нас. на комплексе люди... Это вам сегодня только цветочки. Все будет сегодня все все ручки, а? Все а, все а? добро. Все, нет. Спасибо <с вам. Ребята, это от души, от сердца, и все будет хорошо. Я сердцем ничего не выдержит Мы за тебя все Спасибо вам большое, что не растерялись. И вам большое спасибо. То, хоть даже пришли то... у нас я не знаю как нас обладать уже благодарили Вы спасли нам жизни я старался чтобы у вас было тепло хоть было тепло, тепло. <свят> <свят> Мы минимизировали разрушения очень вам благодарны у нас в чате были предложения ну там, по машине кто там загородный домик по... на данную сумму кто жильцы, владельцы квартиры готовы там по минимальной стоимости жилье вам тут сдавать. То есть без проблем я вам звонил номер телефона, позавчера набирал. То есть будет какие-то что-то надо, набирайте, я возьму ваш номер телефона, и потом, когда мы вам Кошки передамо, я с вами свяжусь, и мы, что треба будет допомогти, там, Сбором машин машины, мы с вами спокойно поспелкуемся и, и вирішимо это У меня просто тот телефон, который был у меня, мой, он утонул там. А. Значит, там телефон возьмем взрыв был, вот, лопнул лопнула, и холодная вода, и я облила полностью. Вот. Я тут бегал с Мокрый. 20, наверное, прошло, потом мне дали фонарик, я пошел, нашел его, в воде. Вот. Я не знаю, живой он будет, этот, этот мне дали на прокат, просто... Ну, мы... Ну, купим, да. мы купим, купим. телефон. Вам, на машине, на телефон. Сумма 250 до воскресенья но да. еще, может, больше будет. Так что, можете выбирать. Там уже более 5000 долларов. Я живу в хороших Ну, если вдруг что, все... вы говорите, мы живем, жильем вам поможем и на комплексе здесь у нас есть поводок, так, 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 так. Если что, то ну, Я просто не думаю, что это какой дружный клиник. Это далеко не все, если... все не смогли да, прийти. Да, многие работают. Я ваш должник. А, нет, да нет это, нет, это нет, это мы ваши дело, должники. Ну, с покупкой машины. Да, да. Значит так, я вам привезу мед. На новой машине. На новой машине. На новой машине, да. Спасибо большое. Спасибо большое. Давайте, может, мы вас отвезем. Может отвезти вас. Давайте.